Проведение аускультации сердца. Аускультация сердца проводится по 5 классическим точкам. Первая точка – это проекция митрального клапана, область верхушечного толчка, пятое межреберье по среднеключичной линии слева. Вторая точка аускультации – это проекция аортального клапана, второе межреберье на 1 см справа от грудины. Третья точка аускультации – это проекция легочного клапана, второе межреберье слева от грудины на 1 см. Далее четвертая точка аускультации – это область мечевидного отростка, проекция трикуспидального клапана. И пятая точка аускультации – это точка Боткина-Эрба на 1–1,5 см слева от грудины. Далее устанавливаем фонендоскоп в область верхушечного толчка и подсчитываем частоту сердечных сокращений.